Не нанимай строительную бригаду, пока не посмотришь это видео. Вызывайте сразу 4 бригады на одно время. Скажи, что у тебя есть знакомый, который может сделать эту работу и бесплатно, но он сейчас немного занят. Говори, что у тебя нет денег. Строители это мотивируют сделать тебе хорошую скидку. Скрывай фронт работы. Когда ты уже дал предоплату, спроси, а ты не потеряешься? На данном вопросе сыпется 40% строителей. А главное помните, строители живут за наш счет.